Итак, это наша Violet. Ну, обычная наша Violet, как Violet Rom, как Violet стандартная. Только она в настоящей кирпичной облицовке. Кирпич ручной формовки. Ручная формовка, то есть это он сделан по старой технологии, такой красивый. Каждый кирпич отличается от другого и дает вот такую вот интересную картинку Violet Retro. Это печка Violet Retro. Именно то, что я хотел добиться. У нее полностью регулируемая конвекция. У нее мощный теплоаккумулятор в виде кирпича, это порядка 300 килограмм. Ты ее сможешь поставить, смонтировать вдвоем за 10 минут. То есть не надо разводить ни грязи, ничего. Печку купил, она пришла в упаковке, распаковали, за 10 минут облицовку поставили. А монтажники думали так, чтобы они нас не материли, они нас любили и сказали: Сергей, спасибо тебе большое, что ты нам сделал вот это, что ты нам сделал вот это, что мы там за 10-15 минут облицовку поставили без грязи, без пыли. Решили вы купить просто топку. И нужно обложить кирпич. Вам нужно найти какие-то задвижки. Обычно это какие-то чугунные, но они не очень симпатичные. Мы уже сделали достаточно мощные, пропускные именно в нужном месте эти задвижки. Вот она. Ручки, они выкручиваются, ее можно закрутить с этой стороны, можно с этой. И также нижняя задвижка. То есть открываем задвижки, парная прогрелась там, к примеру, до 65 градусов. И потом мы ее закрыли, либо отрегулировали в зависимости от ваших потерь бани, да, то есть вот у тебя есть, к примеру, там парная, ну, порядка 20 кубов. Ты знаешь, что у тебя там окно, еще что-то, и что тебе нужно, вот, к примеру, вот на таком режиме вот так вот поставить, либо вот на таком, да, и она у тебя будет примерно 65 поддерживать. Она будет это делать. Если ты ее закрыл, температура в парной падать начинает. Большое количество людей считает, что самая лучшая печь это кирпичная печь. Знаешь, я даже отчасти с ними согласен. Потому что, да, мне самому нравится печь кирпичная, но ее нужно обложить правильно. Купить кирпич, надо нанять печника. Я вот, то есть, анализировал момент, вот только работа, вот так вот обложить печь, стоит от 15 там, и до 50-60 тысяч. Но обычно печники, вот насколько я знаю, они за 15 ну, как бы не ездят, то есть как бы неохотно ездят. То есть они ищут заказы, где более-менее, если приехал, разложился, то есть это пыль, грязь, 2, 3, 4 дня готовят, потом на раствор обкладывают, и в этот момент у вас становится облицовка неразборная. Если тебе нужно, например, чтобы печка вышла из строя, там, поменять камни там, или еще что-то, то есть надо, это целая история. А если у тебя есть такая вещь, она, вот эти вот стеночки, они поднимаются и легко одеваются. Это уже облицовка, наверное, версия 5 либо 6. Достаточно давно мы ее уже прорабатываем. Как закрепить на металлическом каркасе кирпич? То есть основная задача была какая? То есть взять и быстро собрать облицовку. Купил, собрал и начал париться. Вот это нужно человеку. Первые тесты были, то есть при растопке там кирпич там лопался, даже при монтаже все уже что-то отваливалось, что-то. И вот это очень сложно, потому что у металла одно линейное расширение, у кирпича другое при температуре. То есть вот этот поймать эту как бы золотую середину, сделать компенсаторы. Вот она сейчас, вот она вот в этом виде. Компактная, симпатичная, красивая, управляемая печь. Дальше. По поводу пара. Это же Violet. Внутри вот этого саркофага, да, так называемого, да, то есть вот этого объема, там примерно поддерживается все время температура 300-350 градусов. Ну, ориентировочно. И за счет этого каменка еще больше, еще быстрее прогревается. То есть нужно порядка 50 секунд, чтобы каменка восстановилась после литра воды. Вот смотрите, здесь лежат камни, да, то есть я специально сейчас положил половина камней сюда, половина камней, то есть открыто. То есть вот так вот вы закладываете здесь все.
камнями. И здесь стоит огромная большая воронка, которая закрывает конвекцию, а она тоже из нержавейки. Здесь в любое место льешь, и вода проходит в закрытую камеру. Обычно в бане стоит либо бойлер, то есть либо нагреватель воды какой-то. То есть вода где-то 60-65, примерно 70 градусов. Когда вода 90 градусов, это самая эффективная работа печи. Если даже холодную воду льем, то есть заливаем сюда, они проходят через камни, нагревается порядка 90 градусов и попадают в закрытую каменку уже готовая вода, горячая вода. То есть здесь, в этой печи, не обязательно использовать горячую воду. Но, конечно, эта печка воет. Воет она вьюгой, как и все наши модели Комета Вега и Вайлет. Я безумно доволен, что у меня это изделие получилось. Эта печь получилась. Я правда очень рад. Потому что она регулирует температуру в парной. Она выдает бесконечное количество пара. Нужно сделать приточку под печку, то у вас будет и отсюда и выходите обязательно свежий воздух. Ручки примерно одинаковые везде. Они выкручиваются, закручиваются. Вы можете его закрутить сюда, можете закрутить сюда. Такие же ручки на дверце и на регулировке подачи воздуха в камеру горения. Если вам нравится вот так вот сделать, вы сделаете так. Если вам нравится сделать так, вы сделаете так. Если вам нравится сделать так, вы сделаете так. Это все зависит от того, откуда вы начнете закручивать. Там очень маленькая резьба. Закрутили. Все ручки обработаны воском. Покрашены итальянской краской сирка. Ну, кто-то скажет: Серега, зачем ты их так как бы загнул? Ну, я их так вижу, но это же ретро. Что мы здесь имеем? Мы имеем телескопический канал, который регулируется вместе с зольником. От 17 до 27 сантиметров у нас регулировка. Это достаточно серьезный такой момент. Дальше мы сделали к этой печке портал. То есть у нас будет она продаваться отдельно. То есть печь — это печь, портал отдельно. То есть можно купить печь без портала, можно купить с порталом. Портал тоже очень продуманный. То есть вот эта часть у нас вместе с зольником ходит. У нее ход получается 10 сантиметров. Здесь мы специально сделали это для того, чтобы она стояла на выставке, вот эту вот штуку. На самом деле мы, например, если у нас здесь брус, выпиливаем под этот размер. Вот можно сейчас вот здесь посмотреть. Вот видите, вот это сам портал. Вот здесь выпиливается вот такое вот отверстие. С этой стороны загоняется, вот здесь представим, что у нас брус, загоняется саморезами большими, длинными, и все, у нас вот этот портал стоит. Мы имеем со стороны комнаты отдыха вот такой красивый портал. Мы сделали новую дверцу. Дверь. Я не знаю, здесь, мне кажется, такое. Дверь достаточно интересная и серьезная, которая вот так вот открывается и вот так вот закрывается. И вот так вот закрывается. И вот так вот закрывается. И вот так закрывается. Диагональ 310 на 310 миллиметров у нас стекло. То есть 31 сантиметр на 31 сантиметр. Ровненький туннель, достаточно большие дрова. То есть, 40, как бы 45-50, пожалуйста. Здесь у нас идет регулировка подачи воздуха для горения. Можно отрегулировать. Опять же, можно ручку так повернуть, как вам удобно. У нас регулируемый туннель, поэтому у нас зольник ходит чуть-чуть, буквально, вот у него ход тоже порядка 10 сантиметров. Если вы хотите почистить, достаем и чистим. Достаточно сильно хлопнул. И заметьте, она не разбилась. Новый дизайн ретро. Класс. Из чего сделана печь? Это нержавейка IC439 6-4 мм.
в самых нагруженных местах это 6 мм, достаточно много, порядка 80 килограмм нержавейки. Я думаю, что срок службы при бытовом использовании это порядка 25 лет. Расход дров от 2 до 4 килограммов в час. За 1,5, максимум 2 часа она выходит на режим работы. Прогревает кирпич, прогревает парную. Мы ее испытывали на парной 18 кубов. 1,5 часа баня готова. Я думаю, что это очень хороший результат. По поводу дымохода. Дымоход 115. Наш обычно, вот здесь стоит дымоход Грилд. Поставили и пошли наверх. Я очень сильно доволен, что я ее сделал, потому что я именно вот сам лично мечтал о такой печи. То есть собрать в себе нержавеющую топку, современную нержавеющую топку, которая рассчитана на пар, которая должна давать много пара, собрать в себе именно это и любимую мою кирпичную облицовку, потому что я сам люблю кирпич, от него приятное тепло. Это то, что нужно, без грязи, без пыли. Пришел, собрал, особенно это очень сильно, так, достаточно красиво будет смотреться в парных подлеший стайл, там бревна, кирпич. Ну, это класс. Мне очень сильно нравится вот именно вот этот стиль. Я думаю, что баня должна именно отражать именно вот этот стиль, то есть отчасти. То есть, конечно, хай-тек, ретро-хай-тек есть такой, есть классический стиль, есть современный, там футуристические дизайны. У нас как бы наши печи, они отражают весь модельный ряд, все практически стили. И вот мы сделали печь в настоящем русском таком вот классическом стиле, который отражает всю вот эффект вот этой русской бани и понятие русской бани. И сама печь это отражает вот, всю вот эту энергетику русской бани. Будет идти в базе 2 отверстия. Вот здесь вот и вот здесь. И заглушечки. То есть в любом случае всегда какая-то стенка стоит, ну вернее какая-то сторона печи стоит у стены. То есть это будет, если это не надо, это будет не видно. Но если это надо, пожалуйста, используйте это. То есть вы можете нагреть помещение, мойку, предбанник, комнату отдыха. Это можно будет обогреть. То есть будет возможность у этой печи. Есть энергия, которую нужно использовать. Ее можно использовать.